моя конструкция, которую у нас принято называть куб. Не для того пригласила, чтобы э, оправдываться в чем-то вот по поводу вот, нелепых этих слов, да, потому что, ну так, буквально два слова. Это слово ну, никак не может применить отношения. Потому что, э, когда уходил добровольцем, то уходил в полные 40 лет. И мне не то, что там приходили какие-то повестки. В связи с тем, что я э, не военно-обязанный был, то мне даже повестки даже теоретически не угрожали. Кроме того, в лазове слабаков не держат, и в принципе никого насильно сильно не держат. У нас все просто. Если кому-то надоело, воевать он приходит, там, пишет рапорт. И все, что ему говорят, это сдай оружие. Хочу сказать, что мой любимый АКМ, по-прежнему мой, я остаюсь в Азове. А сейчас иду на выборы, в том числе вместе со своим командиром полка Андреем Белецким. Ну еще с некоторыми азовцами. Поэтому... Ну, не знаю, наверное, конкретных у меня каких-то подозрений, кто это сделал, естественно, нет на данный момент. Но само собой понятно, что это элементы вот такой грязной, в прямом смысле слова, грязных методов предвыборной кампании. Возможно, конкуренты стали бояться. Ну, Какое-то объяснение есть. Хочу сказать, что сам подобных методов методы презираю. И никаких ответных подобных методов не будет. Потому как ну, это неправильно. Начинать путь в большую политику вот с, таки, с такого мелкого пакостничества.

9. Это пошкоджение. Ну да, это, ну, то есть, внесение материального ущерба, пошкоджение майна. Ну то, что есть. Ну Как по факту, вот так это есть по факту. Да, Ви не допускаєте те, що піс... таке могло статися після отої вашої прес-конференції у новій добі, коли ви заявили про те, що ви будете виключно чесно вести перед любовчий Ну, Прямої зв'язки не віжу. Возможно... Ну так, да, та ті по типу, бізнаказаності, тобто, що я в ответ не буду подібними речами займатися. Так то стимулірують. Якщо така логіка іміє, то не ставить, то мозможна. Можна питання? Сергій проголовна представляю. От, скажіть, будь ласка, ви йдете на вибори від команди від блоку Петра Порошенка. От, скажіть, ваше особисте ставлення до законів 16 вересня, які були прийняті з ну, подачі Порошенка. От скажіть, будь ласка, чи не вважаєте, ви ці закони по суті капітуляцією українських військ на Сході? я не считаю это капитуляцией. Никто, никто не собирается капитулировать, никто не собирается отдавать нашу землю, землю наших предков. Другое дело, что я, например, знаю, что это, насколько это была вынужденная мера. И те, кто, сидя на диване, критикуют те же Минские соглашения, Ну, мало мало понимают, как было на самом деле. Я не могу опять-таки говорить за всю зону. Вот то. Но то, что вот сам видел, то, что знаю, это вот Южный Фронт, вот, Липаре, до выборах до Иловайская, вот это, эта территория, то ситуация была, ну, если сказать катастрофическая, это ничего не сказать. Поэтому нам это перемирие нужно было как воздух. Вот. Поэтому а эти законы, они не предусматривают. Никаких э, особых статусов не, не предусматривают передачи. Это временный закон, где временность она заложена в законе. И в любом случае это, ну, ну уж точно никто не собирается никому ничего дать.